Новый отель на Мальдивах, которому всего 2 года, отель Ля Меридиан сети Marriott. Полный обзор, поехали! В данном отеле 3 типа вилл. Водные виллы, что является, в общем-то, уникальностью Мальдивских островов для отдыха. Береговые виллы и лагун-виллы, это которые с берега выходят на воду. Мы сделаем для вас обзор всех типов вилл, чтобы вы могли выбрать для себя наиболее подходящую. А начнем мы наш обзор вилл с вилл на воде, которые имеют вид на рассвет и на закат. Один из лучших форматов проживания на Мальдивах – это виллы на воде. Все вы видели эти красивые фотографии, картинки в Инстаграме с фотографиями девушек, пар на воде, кто-то в гамаках, кто-то из бассейна, кто-то уже нырнул прямо в океан. На входе нас встречает огромная кровать, телевизор и прекрасный вид на океан с выходом на террасу. О, Миша, смотри, нам приготовили вкусняшки и шампанское, комплимент от нашего отеля. Дорогой мистер Михаил и Ирина. Приятно. Класс, цени. Мягенько, как я люблю. Все, будем отдыхать после вкусного ужина. А вот и мини-бар. Дополнительно безалкогольные напитки, вино, шампанское. Если все включено в отеле, тогда алкоголь включен. Касаемо типа питания, завтрак, обед, ужин или завтрак, ужин, вода, минеральная вода включена и кофе всегда. Чай тоже включено. Специально лежит отдельно прайс-лист для того, что не включено. А это у нас гардероб. Ну, скажу так, примерно 5 квадратных метров. Все необходимое здесь имеется, потому что не во многих отелях, например, есть гладильная доска и утюг. Это у нас есть, отлично. Тапочки всегда комплементарны от отеля. Зонтики, достаточно большой гардероб, сейф и огромное зеркало. На вилле отдельная туалетная комната. Ну и вишенка на торте. Это у нас, конечно, ванная с видом на океан. Вид просто изумительный. Тут же у нас бассейн виден, можно выходить из ванной прямо на террасу. Во Франции часто встречаешь такой дизайн, и поэтому что-то напоминает, конечно, в этом отеле именно Францию. Тут у нас умывальник на двоих, есть все необходимое, начиная от зубных щеток, ватных палочек. А также есть весы, вы можете взвеситься в начале отдыха и в конце отдыха. И, надеюсь, не расстроиться, то, что вы не набрали лишних килограмм. Помимо ванны есть тропический душ. Также обычный душ. А прямо из ванны можно попасть на террасу. Кстати, обратите внимание, что все окна затемненные на виллах. Ну и вот оно самое большое преимущество виллы на воде. Это прямой спуск к воде и собственный бассейн. Также обратите внимание на вот такие заборчики, которые дают дополнительную приватность на водной вилле. Предлагаю открыть шампанское за приезд в новый отель. Органический выстрел в океан. Пробка это не запрещено. Ура! За Ля Меридиан! На данной вилле может разместиться 2 взрослых и 2 детей, либо 3 взрослых и 1 ребенок. Ну, дети, это имеется в виду до 12 лет. Друзья, меня зовут Михаил Карпович. Я имею очень большой опыт в путешествиях и в данный момент проживаю на Мальдивах длительное время. Поэтому смело обращайтесь ко мне, я с удовольствием подберу для вас лучший отель под ваш запрос и бюджет. Ну, а если вы любите рыбалку, то это прямо ко мне, потому что у меня опыт в морской рыбалке уже больше 2500 дней. Почему Мальдивы? Потому что здесь мы делаем самую топовую рыбалку, мы знаем все места. Для нас нет понятия «не сезон». 12 месяцев в году мы успешно ловим рыбу. Ну, а мы идем дальше. Расскажите более подробно про Ля Меридиан. Есть ли дух Франции в этом отеле? Однозначно есть. Сеть отелей Ля Меридиан, да, является концепцией французского духа. Он был основан компанией Air France в 1972 году. И идея концепта была такая, что Air France, когда они летали в разные страны, по миру, да? Да, по миру, они хотели построить дом вдали от дома. То есть, когда они берут своих французов, да, европейцев и везут куда-нибудь в далекую Африку, они хотели предоставлять точно такой же комфорт, как в Европе. Здесь все передвижения это на багги.
То есть вас может отвезти ваш батлер и привезти в ресторан или на пляж, куда вы захотите. Ну, а также еще один способ передвижения – это на велосипедах. Велосипеды здесь в аренду за невысокую цену, $10 в сутки. И эти деньги идут на благотворительность на соседний остров. Детям покупают тетрадки, какие-то игрушки. То есть вся выручка с аренды велосипедов этого отеля идет на благотворительность. В отеле есть 4 ресторана, 2 бара и 1 кафе здорового питания. Главный ресторан в отеле – это ресторан Turquoise. Ресторан работает по системе питания шведский стол, завтраки и ужины. Также работает в высокий сезон в обед по меню а-ля карт. Каждый вечер в ресторане посвящается новой кухне мира. Это наш главный ресторан. Здесь мы сервируем завтраки и ужины в основное время года. И когда у нас заполняемость отеля приближается к максимальной, мы открываем его на обед. Классные позиции в плане индийской кухни, итальянской кухни. Здесь очень обширное вегетарианское меню. Здесь можно подобрать все, что угодно на ваш вкус. В нашем отеле есть 5 видов планов питания, начиная от завтраков до премиум «Все включено». Разница будет отличаться по включению обедов и ужинов. Классный вариант – это полный пансион, когда у вас завтрак, обед и ужин включен, и мы наших гостей не ограничиваем. То есть у нас система Dine Around означает, что каждый гость может абсолютно независимо от плана питания, если это только ужины, они могут посетить все рестораны, кроме японского. Японский у нас является исключением. Достойно, вкусно. Пляжная вилла с 2 спальными комнатами находится в очень близкой доступности к океану. У них классная особенность, они имеют свой собственный бассейн и смежные комнаты. Плюс в чем? То, что даже если вы с детьми, либо парами приехали с друзьями, вы можете просто закрыть перегородку, и каждый из вас имеет отдельный вход на виллу. Тогда пойдемте посмотрим. Как видите, она достаточно уединенная, то есть зелень закрывает вход на виллу, вас никто снаружи не видит. Плюс выход к морю просто в шаговой доступности. Есть свой классный большой бассейн, то есть для детей это классно, они могут купаться, да? Либо если вы хотите вечером посидеть с компанией, можно здесь организовать себе вечерний аперитив. Если вы планируете отдых большой компанией или семьей, есть вилла площадью 165 квадратных метров с 2 спальнями, с 2 отдельными входами, которая разделяется также между собой 2 спальни 2 дверьми. И вы можете здесь разместиться в составе 5 взрослых, либо 2 взрослых, 4 детей, либо 4 взрослых, 2 детей. Все верно. Размещение предполагает, что у нас есть 2 одинаковые двуспальные кровати. Либо, например, если это разнополые дети, мы можем организовать комнату, где 2 твина стоят, то есть у них будут отдельные кровати. Либо, если нужна дополнительная кровать, она устанавливается либо с этой стороны, либо с той. Либо, если это маленький ребенок, можно застелить еще софа-бед. Ну а тут уже можно себя почувствовать вот с этим тропическим душем, как будто вы на Бали, а не на Мальдивах. Для любителей пляжного отдыха это тоже представляет собой некую ценность. Далее у нас планировка идентичная, как на виллах на воде, как мы видели. Тут еще зеркало с подсветкой, 2 раковины. Гардероб тоже такой же, как и на виллах, которые мы вам показывали. Далее у нас гардероб и спальня, в принципе, как и остальные виллы, планировка идентичная.
Вот какие-нибудь истории интересные, что запомнилось вам с гостями, особенно что-нибудь? Где-то под Новый год, наверное, это уже январь месяц, у нас группа русских туристов отдыхала, человек их, наверное, 12 было. И они очень сильно любили Ривьеру и бар в Ривьере. И вот один из вечеров, по-моему, час ночи, поступает звонок нам к security, говорят, что вот там супруга не могут найти, потерялся. Сидели все вместе, отдыхали и все, пропал куда-то. Мы давай звонить всем, писать, у нас там общий чат есть в группе, кто-нибудь видел, никто не видел. Security начали смотреть камеру, у нас камеры просто на каждом метре стоят. Пропал турист на острове. Да. Они начали отслеживать момент от движения Ривьеры, они находились, вот водные виллы, которые рядом, что он шел и просто тень, знаете, вот как испарилась. И они пошли смотреть, и они видят, что вот где испарилась эта человеческая тень, ботинки. Открывают кустики, они такие глубокие, и там человек просто спокойно отдыхает, спит. То есть можно, в принципе, разместившись на вилле, спать в любом уголке острова. Да. У нас такой удобный и комфортный отель, что везде можно прилечь. Meridian означает координаты, поскольку это авиакомпания, и у нас у каждого сотрудника, да. Я смотрю, что-то вот под вашим именем, вот прям. Координаты. То есть в каждом отеле будут свои координаты, это так, как нас находят. Это главный вход на виллу. Также есть второй отдельный вход. Такая вот большая гостиная. Тут можно еще поставить дополнительную кровать и разместиться двум взрослым или детям. Очень красивый риф. Вот там растут кораллы. Это искусственно сделано. И вечером можно любоваться. И сюда приплывает, кстати, много рыбы. С этой стороны у нас главная спальня, где могут расположиться родители, а своих детей разместить в соседней спальне. Планировка такая же идентичная, как на всех водных виллах. Тут большая двуспальная кровать, телевизор, выход на террасу с большим бассейном. С другой стороны у нас спальня есть на выбор. Как с двумя отдельными кроватями, так и с одной двуспальной большой кроватью. Из этой спальни есть прямой выход на террасу с гамаком. Также отдельный вход, как я уже говорил, в эту спальню, и можно отделиться полностью от соседей. Татьяна, расскажите, какие гости у вас частые на таких виллах? Виллы с максимальной приватностью. Они находятся у нас две на восточном крыле и две на западном. В основном это селебрити, либо компании, которые не хотят, чтобы видеться или пересекаться с другими гостями, и они максимально просят их аллокировать на виллах, чтобы максимальное уединение и приватность. И вот там есть такая ванная, да, которая вот с видом на рассвет и на закат, да, в которой... У нас все ванны, все вот душевые ванны на водных виллах, это просто самое сердечко, и там полотпуска можно провести. А на эту виллу я бы приехал с большой компанией друзей. Вилла самая приватная из вилл в этом отеле, расположена ближе всего к рифу. Прямо с виллы можно сплавать к рифу и насладиться, увидеть черепах. Мы это отдельно вам все покажем. В общем, если вы большой компанией или семьей, вам сюда, на эту виллу. На данной вилле может разместиться 6 взрослых, либо 2 взрослых, 4 детей. Комбинировать можно как угодно. Эта вилла в 3 раза больше, чем обычная водная вилла. 270 квадратных метров. Бассейн, как видите, как минимум в 3 раза больше обычной водной виллы. Если с гостиной первой спальни вы выходите к бассейну на общую террасу, то из второй спальни выход на отдельную террасу с гамаком, и отсюда вы можете наблюдать и рассвет, и закат. А с общей террасы вы можете наблюдать за рассветом. Идем исследовать Le Méridien Reef.
один гость рассказывал, что он ловил лобстеров в отеле и готовил их в чайнике на вилле. Грилей на вилле там не бывает. У нас много, кстати, гостей из Азии. Вот раньше было просто, знаете, даже пометку ставили на чайнике «не готовить». Они ловили, ну, вы видели, сколько крабов у нас? Они их отловят и варят. Это очень опасно, потому что чайник может взорваться, вскипеть. Поэтому чайник только для чая. Не для лобстеров и не для крабов. Напротив ресторана Turquoise находится ресторан Вела, который работает на обеды и ужины по меню а-ля карт. И сейчас мы пойдем обедать. Вела – это, что в переводе означает черепаха, так как здесь очень много черепах как раз вот с этого рифа, если поплавать вблизи отеля. Вела – это гриль-ресторан. Давайте быстрее попробуем наш обед. Мне принесли суп из свеклы. Вот он так интересно подается. Заливается. Это холодный суп. Это у нас салат арбуз, я смотрю, да, и орешки. Вегетарианский салат, да? Фета. Севиче из рифовой рыбки и салат средиземноморский. Это, ну да, можно Почти так угадал. сказать, это наш гидропоник, да. А попозже нас ждет обещанная пицца. В прошлом году отель занял первое место. Министерство туризма Мальдив проводит такой конкурс среди отелей по кухне. И вот этот отель занял первое место. Le Méridien первое место по кухне. Да, жалко на камеру вкус не передать. Конечно, всем рекомендую здесь побывать. Очень вкусный салат, севиче великолепный. Кетчуп The Day, тоже рыбка на гриле понравилась. Но сейчас попробуем пиццу. Знаете, чувствуете, что она в печи приготовлена. Нам очень понравилась еда. И еще знаете, что важный момент на Мальдивах в отелях – подача. Мы сделали заказ, и буквально прошло порядка 10 минут, и нам уже стали подавать наш обед. Это большой плюс в отеле, потому что есть отели, где еду можно ждать 30-40 минут или час. Прошу обратить внимание, для тех, кто не знает английский язык, вот по QR-коду вы можете зайти в меню и на русском языке сделать себе заказ. И напоминаю, в отеле работает 4-5 русскоговорящих сотрудников. Это большой плюс. А вот совсем рядом с рестораном у нас здесь Le Scoop. Le Scoop, да. Это, значит, такая программа от Le Méridien, то есть в любой отель Le Méridien по всему миру, куда бы вы ни поехали, вы всегда найдете Le Scoop. И это предлагают... Франция. Да, это Франция, все верно. Мы предлагаем вам попробовать домашнее мороженое, натурально, то есть оно без добавления сахара идет. Здесь, кстати, не все вкусы представлены, но вкусы в основном от нашего шеф-повара. Они экспериментируют, например, мята и шоколад. Либо, например, есть сайдкар, это знаменитый коктейль, он на основе розового вина идет. Либо, например, лайм, папайя и лайм. То есть вкус просто супер. Я вам сейчас дам попробовать. Сами оцените. Мята, шоколад. А мята из теплицы в отеле. Очень вкусно. Франция в замороженном виде на Мальдивах. Это розовое вино, сорбет, розе. Супер. Обязательно рекомендую попробовать мята, шоколад, потому что это что-то особенное. Ну, лайм понятен вкус, да. Папайя, в принципе, тоже, да. А вот мята, которая растет здесь, с шоколадом, ну, это просто шедевр. Ну и розе. Розе это для взрослых. Есть бар только для взрослых, поэтому те, кто хочет уединиться и побыть среди взрослых, чтобы дети отдельно, а взрослые отдельно, есть для пар бар. А тут играет диджей, я так понимаю, по вечерам, да? В обед. В По обед. вечерам она играет в Ривере, это бар для взрослых. А чем можно еще заняться взрослым вечером здесь? Показываем кино, можно поиграть в настольные игры, у нас в Waves кафе находится, йога есть на закате. У нас есть обслуживание на пляже, тоже все гости, которые отдыхают, могут воспользоваться бесплатно полотенцами, водичка сервируется в любое время дня, также есть освежающие напитки, также могут заказать Le Scoop, мороженое, сорбет.
И если хотят, могут даже обед заказать к пляжу. У нас в отеле есть главный взрослый бассейн, который находится напротив вело, и есть детский бассейн, абсолютно для любого возраста, и можно плавать под присмотром взрослых. Очень хорошо, когда в отеле есть своя теплица, и сегодня вот наш салат был наисвежайший, и теперь понимаю, что вот мы ели то, что здесь выращивают в отеле. Поэтому большой плюс хотели отметить и специально заехали показать вам. Теплица отеля выращивает 6 видов салата, мяту, базилик и многое другую зелень. Мы все поддерживаем в определенном климате, потому что весь год он у нас выращивается. На входу в теплицу мы обратили внимание вот на этот интересный стол и вообще такая беседка. И, естественно, задали вопрос Татьяне. Такой определенный опыт, где вы можете заказать ужин от шефа, и все, что у нас растет в теплице, он готовит и сервирует вам здесь. То есть это harvestable. Идея этого просто 100% экологичное меню, оно вегетарианское, такой необычный Там опыт. можно и смузи, и салаты приготовить. Абсолютно, да. Это урожайный ужин. С грядки на стол. С грядки на стол, да. Хочу поднять актуальную тему. Ну, во-первых, страхование туристов на Мальдивы, да, кто едет. Конечно же, страховки лучше делать, особенно если вы планируете заниматься активными видами спорта. Ну, такими как дайвинг, там, снорклинг, не знаю, там можно об риф порезаться. Но в каждом отеле есть медицинский центр, и вам окажут первую медицинскую помощь, любую, там, температура, сгорела кожа. А вот в отеле такая машинка скорой помощи, видите? Напротив клиники у нас как раз водный спорт. Приехали посмотреть кафе Waves, это кафе здорового питания. И также здесь мы можем попробовать разные виды кофе. Испанский ресторан, который у нас работает по меню а-ля карт на обеды и ужины. Hello. Это Санаус. Hi, how are you? Наш главный бариста. Hi. Hi. How are you? Good, good. Waves готовит завтраки, так? И ужины готовят? Нет, только обед и завтрак. Обед и завтрак. Это, да, здоровое питание. Вот здесь можно пообедать и позавтракать. Сейчас мы зашли в спортзал. Вот с таким великолепным видом. Ну и прошу заметить, что здесь есть абсолютно все. Совсем рядом со спортзалом и кафе находится Ривьера бар. Это бар только для взрослых, с пляжем только для взрослых. Поэтому те, кто хочет уединиться в этом отеле от детей, welcome сюда. Также здесь можно поплавать в бассейне, заказать кальян, уединиться на пляже. Всем добрый вечер. Мы сегодня ужинаем в испанском ресторане «Ривьера». Хочу представить вам еще одного ценного сотрудника этого отеля, Ганну. Это директор по продажам и маркетингу. Вот еще один русскоязычный представитель этого отеля. Здравствуйте. Поделитесь секретом, сколько еще вы прячете русскоязычных представителей? На самом деле у нас несколько представителей, которые работают русскоговорящих в отеле. У нас менеджер детского клуба Анжелика, она русскоговорящая. Это очень хорошо помогает общению с детьми. Отлично. У нас детский клуб невероятно занят. У нас на ресепшене есть 3 сотрудника русскоговорящих, и в планах еще... В данный момент, да? В данный момент. Это уже 6 некоторые, человек. да, да. И мы планируем еще нанимать несколько сотрудников в рестораны, потому что все-таки объяснять наши замечательные блюда лучше на понятном языке. Не всегда удается передать красоту и вкус блюда, особенно его историю на английском, если турист, если гости не владеют им в совершенстве. Расскажите ваше мнение. У вас есть тут специалист
специалист по алкоголю, который... Да, здесь есть у нас не просто бармены, это новый уровень, называются миксологи. Это, в принципе, уже никого этим не удивить. Это доктор алкоголь. Да, да, это очень интересно, потому что это не просто искусство смешивания коктейлей, но смешивание коктейлей правильно и с учетом психологических особенностей туристов иногда. То есть бывает такое, что туристы не знают, чего они хотят, и тут на помощь приходит миксолог, который может подобрать и подсказать. И вот как бы по психологическому портрету человека подсказать, что вот вам понравится покрепче, вам понравится, наоборот, что-то послаще. То есть вот это вот определенная их особенность. Но дополнительно они еще занимаются тем, что разрабатывают коктейли с учетом климатических особенностей. На Мальдивах, не секрет, достаточно жарко и очень высокая влажность. Понятно, что в таких условиях не весь алкоголь будет работать одинаково, например, как на Мальдивах, так и где-нибудь в России, где очень холодно, сухой воздух. То есть, например, на Мальдивах не рекомендуют пить крепленые вина, коньяки, виски. Водка допускается, но в умеренных количествах. Рекомендуются сухие вина, потому что так проще организму справляться с нагрузкой. Все-таки влажность, все-таки жара. Для того, чтобы алкоголь, он шел впрок, а не во вред, чтобы расслаблял, а не, наоборот, в сон клонило после употребления. Из крепких алкогольных напитков рекомендуют очень джин, пресловутый джин-тоник, который просто везде идеальный вариант. Возможно, текила, ну и, конечно же, сухие вина, белые или красные. И, наверное, ром, да? Ром, да, как вариант. Я всегда нашим туристам говорю, что вы даже если в городе пойдете в супермаркет, вы купите салат, он никогда не будет такой свежий, как здесь. Только если сами дома вырастили на подоконнике и срезали. Мне принесли говяжьи щечки. Смотрите, какая красивая подача. Прям картофель вокруг пюре. Улов дня, рифовая рыба. Каждый день разная, в зависимости от того, что есть. Но самое основное, что нужно помнить, что это всегда свежий улов. То есть рыба обычно очень нежная и вкусная. Да, у меня традиционный гамбас, креветочки, тоже свежие. Выловили сегодня на рыбалке. А я решила заказать сегодня мясо. У меня сегодня стейк. Буду пробовать. Всем доброе утро. Так хорошо спалось, что вот не хотелось просыпаться. На водной вилле полная тишина. Несмотря на то, что был небольшой дождь и ветер, сейчас уже погода налаживается. Мы пошли завтракать, просто посмотрите, какой выбор. Я пошел кушать. Каждый пятый гость будет спрашивать, а где супермаркет? Супермаркетов нет. Но если Нет, такой нет. спрос на супермаркеты, значит... Пора может открывать быть, бизнес? Да. Главное, что мое начальство это не услышало. Подпольный бизнес. Сейчас хочу вам показать стандартную береговую виллу. Они бывают двух типов, с бассейном и без бассейна. Без бассейна немного дешевле. Вилла такая же, как на воде, планировка, все идентичное. Большая двухспальная кровать, телевизор. Тут у нас гардероб, утюг, гладильная доска, зонтики, тапочки, туалет. Ничего особенного, интересного. Есть душевая кабина и тропический душ в балийском стиле. 2 умывальника на двоих. Такой пляжный тип виллы подойдет для пары, также для семьи.
2 взрослых и 2 детей. Лично мне нравится больше вилла на воде. А какая понравилась вам, пишите в комментариях. Ну а для тех, кто приехал сюда с детками, здесь есть детский клуб. И сейчас мы его посмотрим. Пошлите. Сейчас я вам представлю менеджера детского клуба. Анжелика, расскажите, пожалуйста, что у вас здесь есть и для какого возраста? Добро пожаловать в наш детский клуб. Возраст нашего клуба это 4-12. Детишки меньше 4 лет, они могут оставаться с родителями, либо, соответственно, с няней. Няня-сервис у нас 24 часа в сутки, то есть как бы в любое время, когда родители хотят отдохнуть. Это стоит $20 в час без такс. То есть только $20 в час. Когда мы встречаем детишек на джете, мы всегда дарим подарочки. Малышам мы дарим черепашки с нашим лого. Детишкам, которые больше 4 лет, мы дарим шапочки, рюкзаки и также разукраски. Все активити в нашем клубе, они комплементарны, то есть можно наслаждаться бесплатно всеми мастер-классами. У нас есть кулинарные курсы, пицца-класс, моктейли, рисуют кокосики. Я вам покажу сейчас. Это все могут собрать с собой домой, как сувенир. Вот такие фоторамочки с ракушками, также ракушки рисуют. Есть у нас презентация подводного мира с нашим биологом. То есть много таких активитий больше развивательного плана. Также даем все песочные игрушки, надувные игрушки, поэтому не надо с собой возить как лишний багаж. Дни рождения делаем тоже бесплатно, комплементарно. У нас всегда какие-то шариков в рамки, потом тортики, подарочки, это все входит. Это такая зона, когда, если в случае дождя, мы всегда знаем, чем детей занять, потому что особенно мальчики, они любят бегать, прыгать, и это очень активная зона. И вот здесь, то есть кто не любит сильно поделками заниматься, всегда есть возможность как-то свою энергию куда-то потратить. У нашего резорт-менеджера он купил себе, у него и фронт-офис менеджера, они купили себе велосипеды. Не надо даже крутить педали. Ну это да, И электрические. Да. Я на таких катался. Да, один раз у нас едет этот сотрудник, который баги вводит, и видишь, что гость едет на этом велосипеде. Он вот такой встает, нет, ну это что там, да, индивидуальный. Кстати, да, ни в одном отеле у нас были уже такие истории, что гости брали велосипед, понравившийся, обычно это велосипед там, генерального директора отеля или кого-то из управляющего персонала. Он особенностью, естественно, он отличается, потому что это хороший велосипед. И гости брали и катались. Я пришла на массаж и встречают местными напиточками. Давайте попробуем. Это у нас кокос и имбирь. Очень вкусно. Освежающее полотенце. Это, наверное, одно из самых приятных на Мальдивах, потому что здесь очень-очень жарко. Итак, я выбрала расслабляющий массаж. Пойдем, конечно же, посмотрим. Да, я отмечу, что в этом отеле массаж был просто вообще божественный. Что понравилось? Понравилась сама комната, было так очень все чисто. Ну и плюс мастера, которая делала мне, она услышала все мои запросы и сделала так, как нужно. Я могу сказать, что отмечу, это один из лучших массажей, где мы
пробовали раньше. То есть в тех отелях, что мы были? Это самый лучший, сейчас номер один. Я люблю суши, поэтому я могу оценить на 100%, как здесь все устроено. Авокадо, креветка. Давай. Очень вкусно. Представьте, что такое Мальдивы. Мы сидим где-то на каком-то необитаемом острове, в который вложили как минимум сотни миллионов долларов. Вообще вся страна Мальдивы работает на дизельном топливе, ну, плюс немножко солнечных батарей. И вот мы сидим в японском ресторане где-то в океане и едим вот эти деликатесы. Как это можно оценить? Да никак, надо сюда лететь. Друзья, на этом мы заканчиваем обзор отеля Le Méridien. Пишите в комментариях, понравилось вам или нет, хотели вы забронировать этот отель. Ну а мы идем дальше. Следующий у нас обзор отеля Интерконтиненталь. Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки, чтобы не пропустить следующее видео.